Что мы можем сделать? Мы уже делаем. Мы провели, ну, сейчас мы провели накануне 19 марта провели круглый стол при участии в четырех докторов наук, в Национальной академии наук Украины, Национального агроэкологического университета. И люди, ученые, специалисты в своей сфере, адвокаты, они сделали экспертизу того, что сейчас происходит, обсудили, что сейчас происходит, и выступили с рекомендациями. И именно вот эти рекомендации, которые пришли люди науки, которые понимают, что это такое, чем это может обернуться и грозит. Именно с этими рекомендациями мы сегодня пришли к областную администрацию с обращением до депутатов Житомирской областной рады. Суть рекомендации достаточно проста. Необходимо выполнять уже те законы Украины, которые сейчас есть не нужно, даже нет у меня особой необходимости что-то менять. Выполняйте то, что есть. Если мы обязаны при принятии решений, как власть, я имею в виду, если власть обязана как принимать решение, мы должны советоваться с людьми, значит, проведите громадские в городе, громадские слухания с теми людьми, которые живут на этих территориях, потому что в их домах пропадет вода, в их домах превратятся, э, край превратятся в край превратится в переконы, такие как Четвершанский. Людей надо спрашивать. Кроме того, нарушена Охарская конвенция, которую Украина ратифицировала по при... законом Украины. И необходимо, прежде чем принимать решение по, наданию э, дозволит по, на, Доню, на, э, на користование надами, необходимо провести комплексную государственную экологическую экспертизу. Этого сделано тоже не было. А без результата такой экспертизы просто невозможно, не могут депутата объективно оценить, возможно ли там что-то делать или возможно, какая угроза жизни людей. Если житомиряне, допустим, думают, что это их не касается, но это, это не так. Мы это поймем буквально в течение 3-5 лет, когда начнут разрабатывать эльминиты на глубине полторы тысячи метров, и пропадет вода, и этот пыль будет доходить не только до местных жителей, а доходить даже до Томера, до Коростышева, до Володар-Волынского. То есть что нас ждет? Ну, ждет лунный ландшафт мы уже обсуждаемый в течение больше чем полугода и она, она к сожалению она э, такой сценарий э, объективный да.